10 миллионов бамбуковых шестов. Именно такой колоссальный объем материала потребовался для создания фундамента уникальной скоростной магистрали. Почему инженеры выбрали полые стебли вместо монолитного бетона и стали? Казалось бы, современная нагруженная трасса требует исключительно тяжелой металлической арматуры для надежности. Но в Индонезии именно бамбук позволил решить проблему укрепления почвы там, где стандартные методы терпели неудачу. Процесс только набирает обороты. Более 1500 квалифицированных специалистов приняли непосредственное участие в монтаже гигантской системы матов. Проект Семаранг-Демак стал первым в мире, где применили такую технологию на участке, расположенном вплотную к Яванскому морю. Грунт здесь исторически считался экстремально сложным для любого капитального строительства. Можно заметить, как рабочие укладывают стебли слоями, формируя плотный армирующий каркас глубоко под дорожным полотном. На первый взгляд, использование растений вместо металла кажется рискованным шагом, но на деле это строго рассчитанное инженерное решение по стабилизации. Бамбуковые маты заменяют часть стали и бетона, выступая как устойчивая, природная и экономически выгодная альтернатива для слабой почвы. Конструкция создает мощную амортизирующую подушку, предотвращая проседание асфальтового покрытия. И это еще не предел инженерной мысли. Так нестабильный болотистый участок превращается в твердую основу для магистрали будущего. Десятки миллионов кубических метров воды ежегодно обрушиваются на северное побережье острова Ява, вызывая десятки разрушительных наводнений за сезон. Водные потоки стремительно заполняют весь регион вниз по течению всего за несколько часов, парализуя жизнь на побережье. Поэтому проект Семаранг-Демак разрабатывался инженерами не только для транспортных целей, но и как массивный естественный морской барьер. Но это только начало. Зачем строители объединили скоростную магистраль с функцией защитной дамбы? Казалось бы, достаточно возвести простую бетонную стену вдоль берега. Однако именно такая комбинированная конструкция способна надежно защитить тысячи домохозяйств от постоянного риска внезапного затопления. 16 триллионов 800 миллиардов рупий составляют общий объем инвестиций в этот маршрут общей протяженностью 26,95 километра. Трасса четко разделена на два участка. Семаранг-Саюнг длиной 10,64 километра и Саюнг-Демак длиной 16,31 километра. Секция Саюнг-Демак уже официально открыла движение в феврале 2023 года. Дальше становится сложнее. На первый взгляд применение бамбуковых матов для фундамента кажется простым решением, но на деле это обеспечивает исключительную долговечность и стабилизацию зыбкого грунта при минимальных затратах. Сегмент Семаранг-Саюнг, где внедряется эта система, находится в активной фазе строительства и по расчетам будет полностью завершен к началу 2027 года. Можно заметить, как рабочие укладывают многослойные плетеные конструкции в основание, формируя экологически чистый каркас дороги. Видно, что использование натурального материала полностью исключает химическое загрязнение акватории во время работ. Бамбук добывается непосредственно в регионе, поэтому процесс не нарушает морскую экосистему и не мешая навигационным операциям судов. Поскольку Индонезия располагает 162 видами бамбука из 1439 мировых разновидностей, дефицита строительного сырья не предвидится. Обилие местных природных ресурсов гарантирует, что этот масштабный инфраструктурный проект будет устойчиво функционировать на протяжении многих десятилетий. 3 года – именно такой минимальный возраст требуется бамбуку для прохождения первичного технического отбора. Инженеры тщательно замеряют каждый ствол, допуская к дальнейшим этапам только экземпляры с диаметром от 10 см и прямой длиной не менее 8 метров.
Все ради обеспечения механической прочности. Зачем нужны столь строгие критерии геометрической точности и зрелости? С виду растение кажется прочным и готовым к работе гораздо раньше. Но только сформировавшаяся структура способна обеспечить долгосрочную стабильность под воздействием агрессивной морской воды. Но это только начало. Дальше становится сложнее. Каждый шест подвергается тесту на поперечное натяжение, который с высокой точностью измеряет сопротивление кручению и разрыву волокон. На первый взгляд проверка эластичности кажется простой процедурой, но на деле испытание на перпендикулярный изгиб критически важно для выявления скрытых слабостей. Видно, как материал пружинит под нагрузкой, демонстрируя способность к восстановлению формы после деформации. Только успешно прошедшие этот цикл стволы отправляются в эксплуатацию. Квалифицированные бамбуковые шесты начинают свое второе путешествие сразу после доставки на морскую строительную площадку. Здесь они становятся основой для фундамента автомагистрали, возводимой прямо над поверхностью воды. Вертикальное погружение стволов в мягкий грунт обеспечивает необходимую устойчивость всей системы. Почему используется именно растительный материал в такой агрессивной среде? На первый взгляд, бетонные опоры кажутся более логичным решением для моря. Но бамбук идеально подходит для мягкого дна, работая как легкие, но прочные колья, которые не тонут в иле. Можно заметить, как рабочие формируют усиленные сваи, плотно связывая каждые 7 шестов в единый мощный пучок. Эти конструкции забиваются в грунт с интервалом около 1 метра, охватывая полосу шириной до 150 метров. Дальше процесс становится сложнее. На первый взгляд, укладка бамбуковых плотов поверх свай выглядит простым настилом, но на деле это требует строгой фиксации каждого элемента согласно чертежам. Горизонтальные стволы укладывают поверх вертикальных опор и стягивают веревками на концах, следуя исходному проекту. Видно, как узлы затягиваются, превращая разрозненные части в монолитную структуру. Установленные маты постепенно погружаются на дно под собственным весом. Со временем бамбук обрастает морской флорой и становится частью кораллового рифа, укрепляя подводное основание дороги естественным путем. 150 метров ширины охватывает полотно геотекстиля, которое раскатывают для усиления подводной конструкции. Слой специальной ткани ложится поверх бамбуковых матов, выполняя функцию разделительной и распределяющей нагрузку мембраны. На первый взгляд это кажется простой изоляцией, но на деле материал решает сложную гидротехническую задачу. Зачем необходима синтетическая прослойка между слоями? Казалось бы, плотная укладка бамбука уже создает надежный каркас для дна. Геотекстиль предотвращает просачивание песка в мелкие зазоры между матами, что критично для сохранения плотности основы. Можно заметить, как покрытие распределяется абсолютно ровно, соединяясь в непрерывную цепь без единого разрыва. Это стабилизирует поверхность перед тем, как сверху ляжет следующий тяжелый материал, и защищает конструкцию от деформации. Но это только начало формирования фундамента. Так создается однородная и долговечная техническая подушка. 17 слоев. Именно такой высоты должна достичь композитная конструкция для создания прочной технической подушки. Как только слой геотекстиля полностью закреплен, у побережья Явы начинается масштабная операция с участием массивных судов. Высокопроизводительные земснаряды приступают к закачке морского песка поверх системы бамбуковых матов, формируя поверхность фундамента скоростной трассы. Зачем здесь требуется именно трюмный землесос? Казалось бы, песок можно доставить проще, но именно это судно способно эффективно извлекать грунт и точно распределять его по огромной площади. Можно заметить, как всасывающие трубы, расположенные под днищем корабля, опускаются к морскому дну. Оборудование засасывает песок в бортовые бункеры, подготавливая материал к выбросу. Но это только начало сложного процесса.
Через специальный трубопровод песок распыляется мощным потоком, накрывая участок шириной более 150 метров. На первый взгляд это кажется простым намывом, но на деле формируется база длиной 6000 метров, что составляет 6 километров магистрали. Дальше становится сложнее, ведь операция требует строгой цикличности. Один пласт бамбука накрывается слоем песка, и этот алгоритм повторяется непрерывно. Работа продолжается вплоть до 17 уровня, создавая монолитную основу. Такая структура обладает высокой несущей способностью, оставаясь достаточно гибкой для адаптации к суровому морскому рельефу. Процесс завершает формирование надежного основания. Тысячи вертикальных каналов пронзают мягкую почву, ускоряя подготовку нестабильного фундамента. Инженеры используют вертикальные дрены, полосы материала, погруженные в землю. На первый взгляд процесс кажется простым, но полосы действуют как кондуиты. Они позволяют воде из пор почвы быстро выходить на поверхность, вместо того, чтобы оставаться запертой внутри пласта. Зачем нужно дополнительное давление сверху? Слой песка кажется обычной насыпью, однако он создает компрессию, принудительно выталкивая воду вверх вдоль дрен для сброса. Дальше становится сложнее. Можно заметить, как фундамент начинает стабилизироваться стремительно под нагрузкой. В результате скорость консолидации возрастает в несколько раз, позволяя проекту достичь требуемого уровня осадки за гораздо более короткое время. Теперь участок полностью готов к фазе строительства дорожного покрытия. 4 функциональных уровня, именно из такого количества перекрывающих друг друга пластов, состоит эта система дорожного основания. Зачем здесь заменять стандартный грунт? Казалось бы, обычная уплотненная почва надежнее для фундамента. Но в этом проекте подстилающий слой формирует чередующиеся пласты бамбука и песка, выступающие главной несущей опорой всей конструкции. С этого момента строительство движется по сценарию возведения классических скоростных магистралей. Можно заметить, как техника укладывает подстилающий курс из тяжелого дробленого камня поверх органической подушки. На первый взгляд слой щебня выглядит просто, но на деле он блокирует выдавливание грунта вверх и значительно повышает несущую способность. И это только начало сборки многослойного полотна. Выше располагается основной слой основания, состоящий из специального зернистого материала или плотной битумной смеси. Потому что эта прослойка критически важна для равномерного распределения колоссального давления от поверхности вглубь. Дальше становится сложнее, ведь финишный этап требует максимальной точности. Поверхностный слой, вступающий в прямой контакт с колесами автомобилей, создается из горячей смеси битума и твердых минеральных заполнителей. Видно, как асфальтоукладчики оставляют за собой идеально гладкое, износостойкое покрытие. Дорога обретает финальную прочность. 9000 небоскребов. Именно такое внушительное количество высотных зданий формирует плотный урбанистический массив Гонконга. Это число почти в 2 раза превышает показатели Нью-Йорка и в 3 раза обгоняет статистику Шанхая. Однако среди сверкающего стекла и бетона взгляд выхватывает неожиданную деталь – строительные леса, сплетенные из натурального бамбука. Путь этого материала от дорожных покрытий над Яванским морем до вершин современной архитектуры продолжается, превращая скромное растение в несущий столб мегаполиса. Почему высокотехнологичный город отказывается от стандартных металлических конструкций в пользу травы? Казалось бы, индустриальная сталь должна доминировать в таком лесу из бетона. Но Гонконг сохраняет непоколебимую верность бамбуковым лесам, строительной технике, история которой насчитывает сотни лет. Прежде чем стать частью каркаса, стебли проходят жесточайшую селекцию, где отсеивается любой, даже минимальный брак. Выбирают растения возрастом строго от 3 до 5 лет. Затем их сушат на воздухе в течение как минимум 3 месяцев для достижения предельной механической прочности.
На первый взгляд, сушка кажется пассивным ожиданием, но именно этот процесс удаляет лишнюю влагу, делая волокна твердыми, как камень. Кажется простым использовать прочный бамбук многократно, но на деле каждый шест имеет жесткий технический лимит эксплуатации. Один ствол разрешено применять не более 3 раз, прежде чем он начнет деформироваться или потеряет необходимую гибкость. Этот строгий отбор и многоступенчатая обработка являются ключевым фактором, определяющим безопасность всей высотной структуры. И это еще не предел требований к материалу. Отобранные стволы транспортируют на строительные площадки, где они начинают новый цикл службы. Леса обхватывают здание от основания до самой крыши, формируя сложную решетку, уходящую высоко в небо. Система остается легкой и прочной при условии исключительной точности сборки. Можно заметить, как рабочие используют 2 типа бамбука: толстый моса для несущих нагрузку секций и более тонкий гуадуа или голд-дюб для связывания рамы. Мастера вручную скрепляют все соединения, завязывая специальные нейлоновые узлы с невероятной скоростью. Камера скользит вдоль конструкции, показывая тысячи таких узлов, удерживающих гигантскую сетку. Навык правильного вязания требует лет упорной практики и наставничества. В особо ответственных зонах инженеры добавляют металлические опоры для повышения общей стабильности каркаса. Дальше становится сложнее. Благодаря природной гибкости леса могут легко огибать балконы, повторять изогнутые фасады и даже плотно охватывать подвесные архитектурные элементы. В прошлом монтажники взбирались на десятки этажей без какого-либо защитного снаряжения. Сегодня закон Гонконга строго требует наличия страховочных поясов, касок, перчаток и специальной нескользящей обуви для каждого рабочего. Несмотря на прочность, бамбук не имеет единого размера или идеальной формы, что требует от строителей исключительного мастерства при подгонке каждого элемента. Любой узел завязывается вручную, и даже малейшая ошибка может повлиять на целостность всей конструкции. Сложность техники и нехватка молодых преемников привели к тому, что искусство возведения бамбуковых лесов постепенно исчезает во многих регионах. Но здесь этот зеленый материал продолжает служить надежным символом ремесленного мастерства и азиатской идентичности. 21 век определяет бамбук как ведущий зеленый материал благодаря его уникальной механике и феноменальной скорости возобновления. Почему это растение всерьез сравнивают с тяжелым промышленным металлом? Казалось бы, травянистый стебель слишком легок для несущих конструкций. Однако прочность бамбука на разрыв фактически превышает показатели стали, позволяя выдерживать колоссальные нагрузки. Можно заметить, как волокнистая структура сохраняет гибкость даже под давлением, оставаясь при этом легкой и податливой в обработке. На первый взгляд, сталь кажется незаменимым стандартом, но на деле ее производство генерирует массивные выбросы парниковых газов. Технология требует сжигания огромных объемов ископаемого топлива, такого как уголь и нефть. Но это только начало экологических проблем. Далеко не каждое государство обладает мощностью для развития крупномасштабной сталелитейной индустрии. Отсутствие собственных заводов значительно увеличивает как финансовые расходы, так и негативное влияние на среду. Бамбук предлагает иной путь, являясь локальным, недорогим и высокоустойчивым ресурсом. Видно, как в тропических регионах стебли набирают высоту с невероятной скоростью, требуя лишь минимального вмешательства человека для культивации. Поэтому бамбук перерастает статус простого строительного сырья, становясь символом устойчивой архитектуры будущего. Жесткая продольная структура волокон позволяет бамбуку выйти далеко за рамки архитектуры будущего и стать основой для широкого спектра потребительских товаров. Сегодня этот экологичный материал используют для создания всего, от трубочек и палочек для еды до зубных щеток, чашек, ложек и плетеных корзин.
Естественная влагостойкость и малый вес делают его эффективной заменой пластику, нанесшему тяжелый ущерб экологии планеты. Но это только начало. Почему каждая отдельная бамбуковая трубочка так важна в глобальном масштабе? Казалось бы, один предмет– это незначительная мелочь на фоне промышленных объемов мусора. Однако именно массовое использование таких изделий играет ключевую роль в снижении количества одноразовых пластиковых отходов и продвижении зеленого образа жизни. Процесс производства отличается простотой и высокой энергоэффективностью. Стебли нарезают на сегменты, вываривают в кипятке и тщательно просушивают. На первый взгляд, дальнейшая обработка кажется элементарной механической полировкой, но на деле она включает сложную антибактериальную защиту натуральными методами. Для этого применяют пропаривание или длительное вымачивание в специальном бамбуковом уксусе. Можно заметить, как после шлифовки поверхность приобретает идеальную гладкость без использования синтетики. В результате продукты становятся полностью безопасными для здоровья и стопроцентно биоразлагаемыми после утилизации. Небольшие мастерские постепенно вырастают в устойчивые производственные цепи, создавая рабочие места для местных сообществ. Бамбук превращается в символ зеленой циркулярной экономики, соединяя природу и потребности человека. Дальше становится сложнее. Даже производственные отходы не выбрасываются, а находят применение. Часть обрезков перерабатывают в бамбуковый уголь, который обладает мощными абсорбирующими свойствами для устранения запахов в автомобилях или фильтрации воды. В ходе обжига также образуется побочный продукт – бамбуковый древесный уксус. Эта жидкость служит эффективным средством от термитов и применяется в медицине, пока разные группы специалистов контролируют каждую стадию процесса. Материал полностью реализует свой потенциал, не оставляя следов. Химический состав волокон служит естественным репеллентом, надежно защищая материал от атак термитов без дополнительной химической обработки. В глазах многих бамбук долго оставался лишь скромным сырьем для соломенных крыш и простых деревенских мостиков. Но человеческая мысль и точный инженерный расчет переопределили его промышленную ценность, превратив тонкий стебель в основу для масштабных проектов. Зачем строители выбирают растительные волокна для поддержки многотонных небоскребов? Казалось бы, в эпоху тяжелых машин и сверхпрочных сплавов место траве только в декоративной отделке. Однако сочетание легкости и экстремальной жесткости позволяет создавать каркасы, выдерживающие колоссальное давление высотного строительства. Можно заметить, как дороги на усиленном бамбуковом основании уходят далеко в открытое море, сопротивляясь ударам волн. Но это только начало применения. Строительные леса оплетают современные башни сложной геометрической паутиной, поднимаясь на десятки метров вверх вдоль бетонных стен. Чудо заключается не только в физической силе волокон, но и в способности простого материала выполнять экстраординарные несущие задачи. На первый взгляд, использование бамбука в мегаполисах кажется архаичным возвратом к прошлому, но на деле это вершина адаптивной инженерии. Настоящая инновация часто приходит не от открытия неизвестного элемента, а от умения применить физические свойства привычного ресурса в новом техническом контексте. Эта гибкая адаптивность доказывает, что бамбук является не просто культурным наследием, а полноценным конструкционным материалом будущего. Устойчивость к нагрузкам и экологичность делают его полноправным участником современной индустрии. Технология плавно интегрируется в производственный цикл, открывая новые перспективы для строительства.